Европейские государства, а поедем давайте в да, европейское государство, мы видим, что так все Как мы когда мы после этого прошел давайте Европу строить у себя, вот давайте этот лозунг первый Вот когда мы сделаем Европу у себя, мы будем Европу. Трех таких, полностью на хороших объектов, шпарки, это нормальные цифры. И вот такие вот руки здесь так будут заниматься числа. такого количества, но из этих 81 ну, даже, наверное кончезанской базы назвать отличающие требования Нет. то есть на бумаге 81 объект уже не ноль и сконцентрироваться опять же на этих вот базах нам не нужно 81 базу хотя бы центр В север юг восток запад может быть еще Петрович, можно еще в продолжении темы вам маленький вопросик? Мэр города Владимир Дмитриевич сейчас инициирует проведение, введение в городе Николаеве комендантского часа для детей. Будете ли вы тоже инициировать о введении комендантского часа для детей э, в Николаевской области? Я считаю, что самый лучший комендант для ребенка – это семья. Комендантский час вводится в период чрезвычайности. А сколько надо сил и средств для того, чтобы он детей и потом вести их куда-то? Его надо доказать, где он живет, кто его мама, куда его И Это не простой вопрос. Я не думаю, что просто так ну, скажем, можно однозначно решить эту проблему. Эта проблема комплексная. Давайте я вам так говорить, Дети же не просто на улице находятся. Дети находятся в каких-то заведениях. Да? у нас не записано, как мы говорим, с какого возраста человек должен носить по себе какой-то документ, который подтверждает ребенок он или полноценный. Я вот на сегодняшний день могу даже ошибиться с точки зрения возраста молодежи. Я могу приставать к девушке, требовать от нее, чтобы она шла домой, и она мне может просто говоря. С таким же самым успехом всегда у меня отправить домой. Повторить нормативно-правовая база обязательное решение, э, скажем, сессии. Вот если рассматривать даже с точки зрения закона, написано ли, что мы можем вести решением сессии комендантский час. Я нигде такого закона не знаю. Поэтому все это дело нужно делать, ну, как мы говорим, в первую очередь, э, не нарушая Конституции, не нарушая закон. Но работу, особенно в летнее время, надо проводить с Из всех строенных, присвоенных помещений мы выбросили оттуда детей и отдали их под, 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 скажем, под развитие коммерции. И потом возникает вопрос, а эти дети должны деться? Мы же посидели на скамейке. Мы должны думать не за тем, как его загнать. Домой квартиру его загнать? Чем он дальше будет заниматься? Ну, по квартирам, закрыто будут заниматься, что лучше всего контролировать общество, когда все происходит прозрачно, действия власти прозрачны, когда мы видим и смотрим, как не нарушаются права человека, так уже того же человека, который есть, который не смотрит свои права. Работа. Мы изучаем это, вы знаете, мы закрыли несколько таких заведений. Сегодня мы с депутатами, с родительскими с, э, комитетами, в школах проводим эту работу. И только тогда, когда вызвали этот вопрос для города Николаева с э, результатами положительными, только тогда мы будем просить, э, э, и предложили на сессию депутатов рассматривать. Поэтому, тут, как говорят, с карточка не сделаешь эту проблему. нам никто из какого бюджета не выделяли деньги на квартиры. Но все чемпионы мира, олимпийские призеры, все получили квартиры в городе Николаеве. Это однозначно. Это у нас на контроле. Как бы ни было сложно, всегда находится. Давайте посмотрим. Прокопенко. Где он сегодня гоняется? Получил квартиру, получил гражданство через буквально два месяца, гоняется сегодня в Азербайджане. Еле-еле выдрали оттуда из них хоть какую-то компенсацию. Хорошо, что это был консул Украины, так уже пригласил ее до запретения. Большие, ароматные, а громадные банки для других даже вот, законодательства. Вот, кстати, я продолжение хочу сказать. Это не на уровне федерации. Ведь смотрите, они же в рамках, если мы говорим о как, академической и о других видах, они же в рамках федерации же переходят из одного города в другой. Тут вот. на уровне федерации подписываются регламенты, составляются, в которых все предусматривается. Даже есть переезжает ребенок с родителями или так да, уходит компенсация, вот о которой говорит Владимир Дмитриевич, в зависимости от того, сколько лет. Ну там всех рассчитывают, сколько лет провел и так далее. Поехали. Главный редактор новой Николаевской газеты. Желаю движению добиться цели, чтобы наркотики вообще из нашей жизни исчезли в любом варианте, кроме сугубо медицины. Спасибо. Смотрите, какая красота. Подмитри... <связь> Ваши отношения к комендантскому часу. Мы просто собираем мнения разных людей. Ну, что такое комендантский час? Это чтобы после 10 часов несовершеннолетние не сидели по ганделикам, не шлинкали по улицам и не создавали нам лишние проблемы. Для того, чтобы они не сидели, не сидели по генделикам, надо, чтобы они могли бы пойти где-то в какое-то нормальное заведение. И провести... 16 лет нормальное заведение, в ресторан или куда? Зачем? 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 зачем где-то? Нормально там, где можно было бы какую-то на викторины, на танцы, 10 нормальные часов танцы. вечера? А почему? Это до 11 вечера? Разрешать? Да не надо. В 10 -х сидят дома и учат уже спят. Да они вообще сейчас же не учат уроки. Согласен ты со мной. Хорошо, от, отходим от темы. Ваши а, отношения к комендантству, Ну условно так комендант сейчас. но в общем да, ваши отношения я, к этой... Я не согласен. Не надо, да? Они шляются по ночам Нет, и. Не, и не нас шляются. Ловят. А просто должны быть родители ответственные в этом деле, более-менее ответственные. Так родители будут отвечать. Только они будут отвечать теперь уже рублю. Найди его потом где-то, будешь будет, проблема будет только у работников правоохранителей.